Здравствуйте, мои дорогие гости, зрители, подписчики моего канала. Вы на канале Необычный мир. И сегодня мы с вами заглянем в кофейную гущу и посмотрим, что же стучит, гремит и на порог к вам ступает. Итак, настройтесь на себя, любимую. Итак, для начала мы заглянем в блюдце и посмотрим. Это у нас такая будет маленькая преддиагностика. Итак, что я хочу сказать, что многие из вас решили начать жить с чистого листа, так зачеркнуть прошлое и в Новый год с новыми силами, с новыми возможностями. Как бы оставить, может, даже старые, ой, вернее, старые, оставить отношения, которые вас не устраивают, зачеркнуть все обиды, все оставить в прошлом, и в Новый год как бы вы собрались начать с чистого листа. И знаете, это, если вы так решили, это хорошая идея, потому что здесь вот все светло. Это для вам принесет это какое-то, знаете, не какое-то, а принесет для вам это пользу. Итак, заглянем в чашечку. Чашечка, в принципе, такая хорошая. Так, вот это я хотела по дороге. Так, если куда-то кто-то собрался в дорогу, будьте чуть-чуть осторожны, потому что дорога у вас какая-то с какими-то препятствиями. Так что это такое маленькое предостережение. Будьте внимательны. Итак, еще вторая дорога, то она какая светлая, нормальненькая, чистенькая, без препятствий, без ничего. Так что будьте осторожны чуть-чуть. Итак, что я вам могу сказать? Так, девочки, смотрите, это тоже вот такое вот предостережение. Какой-то человек, но этот человек вхожий в ваш дом, может, какая-то подруга, даже, может, соседка. Вы хорошо знакомы с этим человеком, он не раз бывал дома, он что-то, как бы, в ваших глазах он как бы хороший человек, но на самом деле он что-то замышляет за вашей спиной, что вы даже подумать не можете, что этот человек на такое способен. Как говорится, доверяйте людям, но проверяйте чуть-чуть, не будьте доверчивыми, потому что, как говорится, в тихом омуте и черти водятся. Так и вот в этом человеке, как бы невинный такой человечек, вы на такое, вы даже подумать не можете, что он на такое способен. Но вот что-то он замышляет нехорошее за вашей спиной. Будьте внимательны, присматривайтесь к людям. Так. Так, знаете, вас ожидает какое-то счастье, удача в повседневных ваших делах. Сохранение так в семье гармонии. Будет гармония, царить уют. Да, и знаете, еще эти, кто в отношениях, вас бы как-то ожидается, как бы ваши отношения будут как бы укрепляться. Ваш молодой человек вас будет радовать, какие-то неожиданные сюрпризы для тех, кто в отношениях. Для тех, кто в ссоре, возможно, проявление человека. Так. Ожидайте какого-то известия. Известие, как бы вы как бы давно ждете этого ответа, и вот вы на днях узнаете. Все как-то многие сидят, девочки что-то грустят, праздники, Новый год настал, но как-то суета вся прошла, это новогодняя, и как-то поникли многие тихонько, как бы затихарились, и сидим тихонечко. Смотрим, что же будет с нами дальше, да? А дальше-то у вас перспективы хорошие. Я вот с уверенностью вам говорю, что вот вы такие, что вот если вы хотите какое-то дело начинать и что-то делать, но как бы переживаете за это, смело можете собираться, потому что у вас получится. Какая-то спонтанная прибыль. Так. Много как-то идет общения. С кем-то будете общаться. Так, вот смотрите, девочки.
Вы будете со многими людьми общаться, как-то идет много общения, и будьте осторожны в этом общении, следите за людьми и следите за своими словами, потому что есть люди, которые что-то вот хотят у вас вынюхать, что-то разузнать. Так что будьте осторожны, и как бы следите за своими словами, немножечко продумывайте, нужно это сказать или не нужно. Так. А знаете что? Я так вот смотрю, что у многих как-то перспектива есть завести новые отношения. Ну, как бы вы сами себе как бы препятствуете, что ли не хотите, то ли как бы уже все надоело, больше никаких отношений, все хватит. Да нет, у вас есть большие перспективы на это. Ну, вы как бы сами себя зациклили и как бы не хотите. Я так смотрю, что многие собираются чему-то обучаться, может вот кто-то хочет научиться гадать, что-то познать, что-то новое. Так смело можете, у вас это с легкостью, знаете, получится, если вы хорошенечко так будете вникать во все. Так, у вас какие-то, знаете, вот идет налаживание каких-то обстоятельств. Как бы вы думали, что все это же разрушилось, и как-то смысла что-то налаживать нету, так нет. Вот есть, как-то идет. У нас вот такой просвет большой, такая чистота у вас идет. Так что смело дерзайте. У вас как-то будет много жизненной энергии, намерения добиваться желаемого. Так что дерзайте смело. Как бы вам и сулит здесь успех во всех ваших сферах. Вы как бы будете себя чувствовать, вы прям сиять будете, сиять. Как бы вы будете радоваться жизнью. Так. Как бы не обращайте внимания, не расстраивайте себя, не обращайте внимания на сплетни за спиной. Потому что, как говорится, кому язык чешется, так не обращайте, потому что вот как бы идет расстройство из-за того, что кто-то что-то про вас говорит. Меньше обращайте внимание, поговорят да успокоятся. Пускай почешут свои языки. Кто нас обсуждает? Кто нас обсуждает? Обсуждают те, кто только хуже нас, чья жизнь неинтересная, и вот они суют нос в чужую жизнь, потому что чужая жизнь интереснее ихной. Так что вот, есть возможность у вас раскрыть какую-то тайну. Может, вы, ну, как бы, может, ну, не так просто, как бы это идет, но есть возможность, может, вы магию будете какую-то принимать, хотите узнать какую-то правду. Так вот, это есть возможность. Так, я вам говорила про то, что вы хотите начинать какие-то новые дела. Так вот, да. Сейчас я вот вижу, так как я и говорила, можете смело начинать, потому что вот у вас идет успешное завершение дел. И ваши как бы надежды будут сбываться. Ну, как бы, так. Вы как бы... Многие девочки могу сказать, что стоят перед каким-то выбором. Я не знаю, перед каким у каждого свой выбор. Но факт в том, что выбор сделаете вы правильный. И знаете, этот выбор будет сделан уже на основе вашего личного опыта, как будто вы уже в такую ситуацию попадали, и вот второй раз, и вы уже на своих ошибках, как говорят, учатся, так и вы вот здесь. Такая вот у нас кружечка. Кому понравилось, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии.
Всем спасибо за просмотр и до свидания.